45 років тому у Бухті Козача була створена унікальна наукова організація, яка зараз носить назву науково-дослідний центр збройних сил України Державний Океанаріум. Про сьогодення наукового закладу у нашому наступному репортажі. На сьогодні державний океанаріум це найбільший науково-дослідний центр підводних біотехнічних систем в Україні. На день народження військової частини було запрошено багато гостей серед присутніх і представники командування військово-морських сил Збройних сил України. Незважаючи на складні умови в період встановлення України як морської держави, Державний океанаріумом були збережені та успішно продовжені. Розробки в галузі створення морських біотехнічних систем спеціального призначення комплексів технічних засобів, що дозволяють проведення пошукових і підводно технічних робіт підготовки висококваліфікованих наукових кадрів. Під час урочистого заходу було відмічено найкращих військовослужбовців та працівників державного океанаріуму, які за зразковий особистий внесок у розвиток військової науки та за бездоганну службу у батьківщині були нагороджені пам'ятними нагрудними знаками, грамотами та цінними подарунками. Людмила Богданова стояла ще у витоків зародження наукового центру. 45 років тому вона почала свою наукову діяльність і вважає себе щасливою людиною, бо займається улюбленою справою. Ученые 50 институтов бывшего Советского Союза работали на территории океанариума. И тот уникальный фонд данных, который получен, он принадлежит не только Украине, но он является результатом работ очень многих крупнейших ученых Советского Союза. Сегодня мы празднуем 45-летие. Для нас это огромный праздник. Для меня в частности 45 лет. Работаю здесь и 45 лет океанариуму. Я считаю себя счастливой, потому что не каждому в жизни повезет заниматься той работой, которую любишь. И я сегодня к 45-летию подарила моим коллегам, с которыми начинала, и которые позже пришли, книгу «Коллегам с любовью», стихи, которая посвятила нашим коллегам. И она находится на стенде. Одним із пріоритетних напрямів діяльності океанаріуму є дельфінотерапія. Завдяки їй лікують дітей з такими захворюваннями, як дитячо-церебральний параліч, аутизм, олігофренія, тобто розумову відсталість та інші, крім відновлення психічної та психологічної рівноваги на переконання фахівців, дельфіни приносять дітям естетичну насолоду та загоюють душевні рани. З 1993 року, коли года, океанаріум стала займатися. Реабилитационной дельфинотерапии. Через наших дельфинов прошло уже более 8 тысяч маленьких пациентов. Такое, такое огромное количество пациентов позволило с уверенностью утверждать, какие заболевания, какие нозологические формы лучше всего корректируются при помощи морских млекопитающих. Это, конечно, и неврозы, к которым относятся НУРЭС, заикание, задержка психоречевого развития. Это, безусловно, ранний детский аутизм, некоторые формы детского церебрального паралича, вот. ну и многие заболевания, связанные, наверное, с гиперактивностью, с таким повышенным темпом нашей жизни. Это их синдром хронической усталости, это и депрессивный синдром. То есть все, что относится к психоневрологическому профилю. В настоящее время сеансы дельфинотерапии проводится круглый год, и мы избавились, наконец, от этих годовых очередей, которые существовали среди наших пациентов. Раньше только три летних месяца в период теплой воды мы могли оказывать подобные услуги всем, кто нуждается в какой-то коррекции. А сейчас это круглогодичный процесс в очень комфортных условиях. И мы очень рады, что теперь можем помочь большему количеству пациентов в борьбе с их недугом. Юлия приехала со своей донькой из столицы. На ее думку, главное, что отримує донечка от спілкування с дельфином – это почуття радости и гармонии. Первый раз мы здесь, то есть завтра будет десятый раз, как мы проходим курс. Очень мы довольны, потому что действительно, то есть, ну как сказать, те ощущения, которые, наверное, эмоции вызывает дельфин у ребенка, это, ну, как бы это сложно описать. Даже вот мы, находясь там на расстоянии от них, все равно получаем какую-то, какую, -то, какую -то, не знаю, частицу их позитива, настроения и тому подобное. То есть сколько деток вот, то есть, наблюдаешь, то есть даже и мой ребенок, то есть как бы то есть есть улучшение, то есть, то есть то, что ребенок идет с настроением и то, что он позитивно настроен, это уже хорошо, это уже плюс. Ну, естественно, уже после десяти раз, то есть все равно мы видим уже улучшение, то есть как-то в походке, в самом поведении, ну, во всем. Оно, конечно, это не такой результат, как все мы хотим, чтобы это было мгновенно. Но это терапия, скажем такая, временная. То есть со временем получается, то есть все будет лучше и лучше. Мы еще хотим сюда приехать, то есть мы остались очень довольны еще, конечно же, приедем сюда. Тобто там не знаю, через пусть через полгода, місця через три, через чотири за кожним дельфіном закріплений особистий тренер. Тетяна Олександрова, тренер-психолог, свою підопічну джину називає моя дівонька. Робота з дельфінами потребує великого терпіння та емоційної віддачі, та воно того варте, каже Тетяна. Це джиночка, це моя дівчинка. вона маленька ще. От звісно, я її люблю, я її обожаю просто. Каждая его неудача – это моя неудача. Мы все вместе. Если я вижу, что мое животное грустит, я грущу вместе с ним. Вот. К работе к этой я пришла давно, еще с детства меня интересовали дельфины. У меня была возможность купаться с ними с четырех лет. Поэтому все логичным образом.